Всем привет, ребята, я Ксюша, ну и это опять истории. Как возможно не любить истории? Надеюсь, сейчас не будет где шума, потому что я полностью ушла от шума. Нет никого в комнате. Только я. Я упала! Ладно, давайте уж эту историю перейдем. Это было в садике. Когда мне было только 5. Только 5. И я мечтала перейти в 1 класс. И хотела уже уйти из этого садика долго давать. Но теперь я хочу возвращаться туда. Вот так молюсь, чтобы меня кто-нибудь возвращал туда, в садик. Именно в садик. Да, именно в садик. Ой, девочка, ты что такая злая? Наверное, ты на конце упала. Да? Наверное. И поэтому смайлики такие голубые. Ну ладно, давайте. Была такая девочка. Кстати, это добрая история. Меня никто не избивал в садике. Только был учительница она. Очень строгая. Кричала на всех, что останемся на стульях сидеть. Когда играть надо будет. А стулья были деревянные. Вообще спать не получалось на них, только лежать. И так неудобно лежать на них. Лежать на них вообще было неудобно, супер неудобно. Ну ладно. Вторая часть будет завтра.